сквозь тонкие сети, словом ко мне летишь, сообщением вечерним, поздним. Не спишь? Нет, не сплю. Режу воздух на части. Он вокруг меня цвета вселенной и пахнет счастьем. Тебя рядом нет, а я с тобой говорю, говорю. И ты, стало быть, слышишь, раз из немого своего далеко мне ночью пишешь. Я отвечу. Нет. Просто какой-то словесный обрубок. Одна миллионная моих о тебе слов и мечт. Воздух вокруг застынет, станет, как лед весенний, хрупок, и ожидание ответа над ним вознесет тяжелый меч. Я не сплю. Я тебя слышу. Слышу. Каждое твое слово. Снова и снова пытаюсь заснуть, смотрю в потолок, лежу. Я даже слышу, как ты дышишь. И сам тобой.